Когда человек громко храпит, окружающие говорят, и у него возникают такие пугающие остановки дыхания с громкими всхрапываниями последующими. Вот эта ситуация такая, что когда дыхательные пути суживаются, ожирение, миндалины, воспаление, аллергии, заснул человек, увеличилась подвижность стеночек, и возникает такое, и спались дыхательные пути. Пока мозг спит, он не чувствует, дышит человек или нет, он посылает дыхательные импульсы, со стороны это выглядит так, бесплодные попытки дышать, 10, 15, 20, 30 секунд человек не дышит, а то и минуту. Падает насыщение крови кислородом. В итоге стрессовая реакция, подскок артериального давления, и человек просыпается, подбуживается. Хотя сам человек не помнит. Можно иметь 600 остановок дыхания за ночь, говорить, а я даже не храплю. Но это приводит к пробуждению мозга. Человек несколько делает всхрапываний, но как только мозг увидел, что кислорода достаточно, он заснул, и дыхательные пути спались. И у человека может быть 200, 300, 400, 500 остановок дыхания за ночь, и он может 8 часов спать, 6 часов суммарно не дышать.